Добрый день, мои дорогие друзья. Вот мы с вами опять встречаемся. Я хотел с вами поговорить в свете того, что сейчас уже начинается зима, вот об этих сезонных явлениях, такие как простуда, ОРЗ, там, насморк, кашель, гриппы всякие там, ну и э, высокие температуры и так далее. Соответственно, и о причине этих явлений. Вот. Ну, естественно, врачи, когда к ним обращаются, там, э, взрослые, ну или молодые мамы, родители, вот. Ой, высокая температура у ребенка, там, э, соответственно, кашель, насморк, все, ОРЗ или там грипп, ставят вам диагноз и дают вам антибиотики, чтобы сбить температуру, и всякие там химические препараты, там, терафлю, там, еще что-то там и так далее. Вот. Пытаясь сбить эти состояния, прекратить насморк, этот вот кашель с мокротой там, и температуру сбить. И причины в в этих состояниях, это наоборот, этому надо радоваться, потому что организм принял решение и выбрасывает из себя все токсины. Он начал бороться, значит, какая-то там инвазия паразитическая произошла, и иммунная система включилась, и организм начал бороться. И он, убивая этих всех паразитов, он их начал выбрасывать через, соответственно, там, нос, глаза, там, уши, рот и так далее. Соответственно, борьба иммунной системы, да, включается. И, естественно, если эта инфекция сильная, вот, то сильная включается система иммунная, да, то есть повышением температуры организм борется и уничтожает этих, как оружие массового поражения для паразитов, это повышение температуры. Они все погибают. Вот, и поэтому не надо никаких химических препаратов, чтобы сбить, значит, температуру. Вот, можно там для того, чтобы как-то облегчить состояние, это пить тепленькую, значит, разный чай с медом, там, с вареньем, там, да, с лимончиком, там, и применять народные средства, там, травки, там, чаи запаривать и так далее. Вот. Проблема, да, и если из носа идет вот эта вот мокрота, да, то это очень хорошо, особенно если там она такая гнойная, это значит все это уничтоженные паразиты выкидываются. Вот. И, соответственно, единственный момент, вот здесь вот не есть нюансы, конечно, то есть если кашель, он сухой, то идет процесс, но там и, соответственно, паразиты не погибают, потому что нету этой мокроты, да, токсинов этих. Поэтому нужно применять ну, известные там народные средства, там запаривают травки, там чай такой, вот, несколько раз в день пьют обильное питье с лимоном там и разными настоечками. Вот это да, вот, но никаких антибиотиков, потому что они не решают проблемы, а только, соответственно, делают побочные явления негативные. Но об этом можно там в другой раз поговорить, какие там негативные явления от антибиотиков. А если уж и принимать антибиотики, то, соответственно, натуральные антибиотики. И здесь в интернете можно там погуглить и найти антибиотики. Там чеснок, там лук, там, ну и так далее. Очень много всяких травок. Вот. И поэтому вот я хотел всех предупредить сейчас, особенно сейчас в связи с этим там а, объявлением там каких-то там опять этих якобы возможных там, как
каких-то новых эпидемий, каких-то новосделанных или старосделанных там инвазий грибковых там и так далее, или там еще каких-то. Вот, поэтому не надо паники, спокойно. Начался выделение, значит, это очень хорошо. Кашель, довести его до кашля от сухого к мокрому, чтобы выбрасывалось все. И все, это неделя, и без всяких этих таблеток, и все будет нормально. Вот, так что это я хотел вот вам об этом сейчас сказать, вот вовремя, чтобы вы там не паниковали. Ну вот, до следующих встреч. Прощаемся. Доброго дня вам.